Они с детьми погнали матерей и яму рыть заставили. А сами они стояли кучкой дикарей и хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь гудел в листве соседних рощ, и на полях, одетых мглою, и тучи опустились над землею, друг друга с бешенством гоняя. Нет, этого я не забуду дня, я не забуду никогда вовеки. Я слышал, плакали, как дети реки, и в ярости рыдала мать-земля. Своими видел я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучи вышло на поля. Последний раз детей поцеловала, последний раз шумел осенний лес. Казалось, что сейчас он обезумел, гневно бушевала его листва, сгущалась мгла вокруг. Я слышал, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Прижались к матерям, цепляясь за подолы, и выстрел раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку прятал в складках платья. Еще не старая женщина. Она смотрела ужаса полна. Как не лишиться ей рассудка? Все понял. Понял все, малютка. Спрячь, мамочка, меня. Пусти меня, пусти. Чего ты ждешь? И хочет вырваться из рук ребенок. И страшен плач, и голос тонок. И в сердце он вонзается, как нож. Пусти меня, пусти. Чего ты ждешь? Не бойся, мальчик мой. Не плачь, не плачь. Чтобы тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи. Сейчас не будет больно. И он закрыл глаза. И залила кровь по шее ленты, красной извиваясь. Две жизни на земле падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах. Заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез горячих и горючих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет цвела для нас. Но испытала ли ты хоть раз такой позор и варварство такое? Земля моя, враги тебе грозят, но выше подыми великой правды знамя, омой его земли кровавыми слезьми, и пусть его лучи пронзят, пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотает жадно, кровь наших матерей.